предыдущем видео я рассказывал о своих впечатлениях от поездки по самой красивой дороге Европы. Сегодня же я хочу рассказать о том, куда эта дорога меня привела. А привела она меня в одно из самых популярных туристических мест Румынии – город Сибиу. Сибиу – один из важнейших культурных и религиозных центров Румынии. Второе его название – Германштадт, что в переводе с немецкого означает «немецкий город» либо же «город немцев». Дело в том, что город был столицей трансильванских саксонцев и входил в состав Австро-Венгерской империи. После окончания Первой мировой и распада Австро-Венгрии город перешел в состав Румынского королевства. Но даже несмотря на это, до 1941 года подавляющее большинство населения составляли немцы. Но об этом я узнал позже, а тогда, гуляя по старым улочкам Сибиу, я удивлялся, почему на канализационных люках два города – Сибиу и Германштадт. А потом, зайдя в антикварную лавку в одном из двориков, я удивлялся огромному количеству литературы на немецком языке. И обратился к антиквару с вопросом «А почему так?», на что получил ответ на ломаном английском, что город некогда был немецким, и лишь дома, полазив в интернете, я узнал причину такой двойственности. К слову, нынешний президент Румынии Клаус Йоханнес является этническим немцем из Сибиу. В городе меня больше всего поразила его архитектура. Она была старой, колоритной и уютной. Не было ощущения тесноты и перенаселенности, которое возникало при прогулке по Львову. Возможно, потому что город небольшой, население всего 147 тысяч. Архитектура не угнетала, как, например, в той же Вене. Казалось, что все постройки были сугубо рациональными и органично дополняющими друг друга. Исторический центр был монолитным, такое впечатление, что он был выстроен в средние века и с тех пор не особо менялся. И это потрясающе, порой казалось, что ты вот-вот встретишь рыцаря в доспехах или вельможу со свитой. А современность казалась здесь лишней и неуместной. Уютность исторического центра города создает его застройка. Зданий больше 3 этажей практически нет. Большинство домов имеют 1-2 этажа, а большинство дворов открыты для туристов. В центре у въездов практически нет ворот, какие, например, можно встретить в Киеве или Одессе. Город кажется более открытым и дружелюбным. Те же въезды, что имели ворота, не имели замков, а двери были открыты. С чем это связано, я не знаю, то ли туристы там лучше, то ли люди добрее. Что же касается архитектуры, то она самобытна. Вы не спутаете этот город ни с одним другим. Несмотря на то, что большинство его населения было немецким, в городе нет немецких мотивов в архитектуре. Наоборот, она типично румынская. Но по большей части простая, местами даже утилитарная, но при этом не лишена своего изящества. Отличительной особенностью местных домов являются ставни на окнах, они здесь повсюду. А рядом с ними в стенах специальные крючки, с их помощью ставни закрепляются в ветреную погоду. И порой встречаются весьма занимательные экземпляры среди крючков. Еще одна особенность города – его первозданность. Исторический центр не испорчен новостройками в 10 этажей. Здесь нет ларьков с шаурмой или киосков с сигаретами. Собственно, их вообще нет в городе. Места для торговли строго организованы. Заведения с фастфудом арендуют место в зданиях. А еще нет вырвиглазных вывесок во всю стену и уродливых надстроек с рекламой. Но самым красивым местом для меня стала Малая площадь. Это место практически со всех сторон окружено башенными часами. И когда все они начинают звонить, это просто потрясающее зрелище. Забавной достопримечательностью, о которой говорится практически во всех справочниках, является мост Врунов. Он примыкает к Малой площади
есть много версий происхождения названия этого моста. По одной из них, здесь собирались темные личности и заключали сомнительные сделки. По другой же, мост обрушится, стоит только сказать на нем неправду. Но на самом деле секрет кроется в недопонимании. По-немецки такой мост будет называться Liegeboeke, что дословно переводится как «мост с ездой поверху», что в свою очередь созвучно с Lügenböke, что дословно «мост лжи». А учитывая, что немцы жили среди румын, вполне допустимо, что из-за опечатки или недопонимания название моста перевели неправильно. Интересно, что немецких туристов на улицах города очень много. Как поляки любят ездить во Львов, так немцы любят ездить в Сибирь. Причины те же. Историческое наследие, низкие цены по сравнению с Германией или Австрией, к примеру. В Сибиу есть даже венское кафе, где подают блюда немецкой кухни. Меню там на двух языках – немецком и румынском. Также рядом с Малой площадью стоит столб подмастерья. Как гласит предание, ученик кузнеца, то есть подмастерья, после окончания своего обучения у мастера вбивал гвоздь или любой другой выкованный им предмет в этот столб и начинал путешествовать по миру. В течение 3 лет он не должен был приближаться к городу, где его обучали. За это время ему надо было почерпнуть опыт в работе с другими мастерами из других гильдий. Гуляя по городу, мы также случайно забрели в промзону. Проходя мимо то ли заводов, то ли фабрик, казавшихся заброшенными, я думал, что в Румынии с экономикой тоже не все так гладко. Но потом оказалось, что они вовсе не заброшены и вполне себе функционируют. Там выпускается одежда местных брендов и кабели для аппаратуры. Рядом с промзоной был частный сектор, и он удивил меня. Во-первых, здесь не было 2-метровых глухих заборов, а во-вторых, все счетчики вынесены наружу. То есть в случае проверки никому к вам во двор идти не нужно. В итоге Сибиу удивил меня, причем в хорошем смысле этого слова. Я ожидал увидеть захолустный посткоммунистический городишко, а в итоге увидел приятный, колоритный европейский город.